Друзья, всем привет, ну что ж, завтра 22.00, ведь будет матч третьего тура, загального куга етапу этапа Лиги Чемпионов. Лондонский Арсенал, Мікель Артети у себе вдома на Эмерит Стадион. Команда будет принимать и Атлетика, Диего Симеоне. Сегодня, друзья, хочу поговорить и про Арсенал, про Атлетика Мадрид. Давайте, друзі, про все ми будемо з вами говорити по порядку. Давайте подивимося три очних матчі, які були зіграні між командами, і тут і перелага мадридського Атлетіка. Дві перемоги моя Атлетіка. І одна нічя була зафіксована між командами. Команди зустрічалися у півфіналі Ліги Європи у сезоні 17-18 років. тоді у первом півфіналі 26 квітня 2018 року на Эмериц команда розписала нічі 1-1. до тренером Арсенала был ще Арсен Венгер, легендарный Французский специалист Команда розписала нічого один-один. Версалька там 10-ті хвилині червону картку отримав, Арсенал там тиснул Арсенал весь матч команда тотально доминировала 76-76% команда Володила мячем, там 28 ударов завдала. Тут uh, команда полностью доминировала. Забил абсолютно uh, заслуженный мяч на 61 й лун А вот Гризман на 82 й хуйне. в рахунок по матчу, команда расписала ничего 1-1. Тоди Антуан шансом. Ну в был гол на выезде на ванду метрополитана. 3 травня 2018 года 1-0 Атлетико и гол Диего Косты принес Мадридскому Атлетику. Тоди перемогу. Диего Косты, который играл за лондонский Челси, для него этот матч имел принципиальный характер. но в любом случае Диего Коста принес да, Мадридскому Атлетику перемогу. Это был матч как раз в финале Лиги Европы. На последнем матче команды сыграли 26 липня 2018 то, того, того же року на голову это с Метросом мячем Витпоев, ну, по пенальтих, там 3-1 выиграл Атлетика, это был международный кубок чемпионов. Вот, Рослан, там бешил с детьми, чем, но Атлетика по пенальтих команда промогла. Вот, все, вот такие, друзья, были очень матч между командами, зачем еще, там, за эти 7 роков, А то навіть більше, да, більше вже сіми років тому назад, де да, це було, коли команди в півфіналі Європи грали. Тобто, звичайно, що за ці роки дуже багато чого змінилося. Ну, Атлетіка той такий самий тренер залишився, Діаго Сіміоне, але команда абсолютно інша, Як і, в принципі, у Арсенал Лондона. Взагалі, якщо казати про Арсенал, то команда в потрясаючих кондиціях, команда зараз іде на першій позиції. одна поразка, одна ничья, 6 промок, 15 забытых мяча, наикращая оборона, 3 мяча пропущенных, наикращая команда по забытых, то пропущенных в английской премьер-лизе плюс 12. В остальные 5 матчей, 4 промок 1 ничья. Долго сейчас Ливерпуль лидировал, но у Ливерпуля зараз 3 поразки подряд, и Ливерпуль аж на четвертую позицию команда Арнеслота опускается. А, вот. Арсенал пока еще на 3 очка, моя превагу над другим Манчестером Сити. Ну, как-то так, друзья. как так. Дуже у нас все цикаво вымалевывается. И справа в чемпионате Англии. Взагалі, Арсенал не панность команда показала. Перемога была над Фулхемом. Да, непростый матч. Гол Леандра Трасара принес Арсеналу перемогу. Но Арсенал доминировал. Арсенал больше, чем Володи. В принципе, Арсенал абсолютно по делу. Uh, Наступный матч в, в Арсенала будет нелегким, справедливости ради Кристал Пэлас. Кристал Пэлас зараз вид открытиями уважая этого сезона. Вот потом там Брайтон, Бёрн, Славия. Ну, вот такой найближчий календарь в «Арсенале». Еще про Мадридский Атлетика. Команда поднялась на четвертую позицию. Атлетика за раз, в принципе, на плану команда играет. Одна поразка, четыре ничьи, четыре перемоги. В остальные пять матчей в Атлетика в чемпионате Испании три перемоги, две ничьих. Поэтому дело пока тут Мадридский Реал лидер. И, в принципе, команда... Хаби Алонса и Барселона Хансифлика, я думаю, будет тут биться за чемпионство биться будут за чемпионство. Но вот Атлетика может себя неплохо, до речи, показать Лиги Чемпионов. Вот. Пока еще в атлетике 16 очков, Команда на 4 позиции. Была перемога 1-0. В останнем туре команда обиграла крепкую сосу но гул Альмады. Принес Атлетику перемогу. Атлетика доминировала. Атлетика больше команды мячом владела. Ну, в принципе, Атлетика очень здорово выглядит. Была перемога над Мадридским Реалом 5-2. А, вот Великана обиграла, Франкфурт разгромили, Сельты было ничья, тут Интер победили. Но, в принципе, Атлетика неплохо выглядит, да, если мы берем остальные матчи. Еще, казалось про Лигу Чемпионов была поразка от Ливерпуля. Атлетика уже играл против одни английской команды. Програли Мадридцы и все-таки по делу, все-таки Ливерпуль больше там чем Ливерпуль доминировал, но Атлетика команда там 0-2 про про програвала, показала характер, и эта команда всегда был характер. Мы разгромили Франкфурт 5-1, 5-1, дуже впевнено выглядав Атлетика. Прямо из правди, дуже впевнено, расподорили Норман, Грязбан, Симеон, Альварес. Дуже впевнено выглядала команда Диего Симеона. Вот. Но ну, этот Атлетика, как не каратина, намагает играть в атакующий футбол. То, знаете, уже не тот Атлетика. Там в 16-х роках, когда команда там, просто вела оборону. Не, все команды там из Ливерпулем они намагались мячем владеть. Тут, в принципе, Атлетика намагает сыграть в доминирующий футбол. Також. Атлетика это умеет делать. Если нужно, Атлетика может спокойно играть в доминирующий футбол. Ну, думаю, что в принципе, завтра все одно <тит> Атлетика будет больше обороняться. Думаю, что все-таки Арсенал будет и чем больше. До речи, в Арсенал не изиграет Кай Хавардс, Нони Мандуэке, Мартин Эдегар, Габриэл Жезус. Габриэл Жезус не изиграет в Арсенал. Атлетика Костис от травму, на 25 травня 2026 рик. Травма серьезна. Ну, а так, в Атлетике атлетика до боя готови. В вот. Арсенале, в принципе, такой же, раз хорошая такая команда. Непану на форму набрал Леандр Тросар, бельгиец. Стал таким Джокером Арсенала, из правди. Вот, просто гениальный футболист, гениальный просто гениальнейший футболист. В Арсенале, до две перемоги было подряд Лиги Чемпионов. Атлетик Бильбао на Сан-Мамес. В принципе, обиграл без проблем. Ну, хотя, нелегкий был матч, но все-таки перемогли, перемогли. И Олимпиакс на Эмирейтс. Ну, и пока еще ноль пропущенных. Арсенал это единая пока еще команда, которая не пропускала в Лиге Чемпионов. Тут у Арсенала потрясающая оборона и как говорится, и не просто даже оборона, Арсенал еще и доминирует при этом, мечом больше команда в вот. дуже компактно Арсенал умеет защищаться. И прекрасно еще плюс команда умеет атаковать. Одна из наикращих атак, одна из наикращих оборон в чемпионате Англии. Ну, Арсенал исправит за раз команда. Дуже стабильно. Ну и состав у педопечных Микелия, это потрясающий, потрясающая пара центральных захисников. я вам, друзья, хочу сказать, что этот арсенал, справді, выглядит дуже потужно. Ця команда, справді, ну, до великих успехов, и справді, готова. Я вважаю, что арсенал уже готовый. Я думаю, это готовый уже арсенал. Друзья, давайте про завтрашний матч говорить, чего я учикую. Хороший, потрясающий матч. Я учикую, где будут застречаться две прекрасные команды с потрясающими футболистами высокого абсолютно класса. не в Атлетико Мадрид высокий подбор индивидуальных футболистов в Арсенала. Вот. Две команды дуже зараз стабильны за остальные матчи. Атлетика в чемпионате Испании, Арсенал в чемпионате Английской премьер-лиги. Я думаю, мы получим хороший матч. Думаю, что Арсенал будет больше мячем владеть. Думаю, что Арсенал завладеет территориальной инициативой Атлетика. Будет больше обороняться и играть на контратаках. Если думаю, мы побачим хороший матч. Я думаю, что будет команды голами обменяется. Поэтому первая моя думка, это будет команды забьют. А обидві команди заб'ють, це моя перша думка. А друга моя думка ось кому відда від, ну, віддаю вже я все-таки перевагу тут. Відаю перевагу Арсеналу, все-таки Арсенал грає вдома. І, як по мені, все-таки на емірі Арсенала є всі шанси тут взяти 3. Ну, сама моя думка, це все, все-таки все обидві команди заб'ють, а Арсенал як мінімум. Не проиграем мадридскому атлетику. Мне сердце підсказываю что... Можно навіть будет якосничево. Почему-то мені сердечко предсказывает, что может быть тут якоснича 1-1. Я хочу, друзья, побажать Арсеналу Доброты. Хорошая, потрясающая команда. Атлетика Мадрид. Доброты. Потрясающая команда с города Мадрид. А вам, друзья, бажаю доброты, будьте счастливы, бережите себя, всем до пока, будьте счастливы.